Так, здравствуйте, дорогие друзья, и мы продолжаем наши прямые эфиры по субботам. Здесь я рассказываю о продукции, об особенностях, какие проблемы, какие вопросы мы можем решить с помощью нашей продукции. Я благодарю вас за те вопросы и пожелания, которые вы оставляете в профиле клиентов, поэтому я могу целенаправленно, специфически давать вам рекомендации, помогать решать проблемы по здоровью и, конечно, его укреплять. Меня зовут Светлана Стрельникова, я врач, эксперт по функциональной медицине, такой международный стратегик, как мне одна знакомая сейчас клиентка сказала, что ты стратег здоровья. Да, действительно, я стратег здоровья, и моя задача это профилактика заболеваний, которые сокращают нашу жизнь и ухудшают качество этой жизни. Ну, если мы будем говорить о ближайших событиях, то, наверное, это интервью Аллы Пугачевой, Екатерине Гордеевой, и я очень рекомендую его посмотреть. То есть оно наполнено любовью, вот такой энергетикой, очень большой мудростью по разным вопросам. Там можно многое для себя взять и как лидер, и как человеку, вот в любом случае. Но что меня расстроило на самом деле, это то, что у нее стоит стенд. Стенты в сердце, это была бляшка, значит, был атеросклероз, эту бляшку убрали, поставили такую металлическую распорку, или как, трубочку, можно сказать, да, и вот теперь, да, она вынуждена пить там статины, дело даже не совсем в этом, а в том, что, конечно, это, безусловно, травмирующая операция, это, безусловно, ухудшает качество ее жизни и физического состояния. Ну, вы увидите, она, конечно, там хорошо, более-менее, вполне хорошо выглядит и двигается, но видно, что человек нездоров. И вот это очень-очень жаль, потому что, как видите, даже при возможностях, при деньгах уже нельзя ничего сделать, когда организм broken, когда он сломан, когда что-то уже так нарушило, что мы не можем полностью вернуть. Но это процесс, который точно может быть preventable, который профилактируется. Просто начать пораньше, системно, и у нас с вами есть для этого все возможности. Все-таки задача не жить со стентом, потому что это безусловно снижение качества жизни. У нее, например, это еще и за счет того, что статины принимает, там, осложнения на мышцы, да, там очень сильно страдает мышечная масса, и снижается подвижность, боли могут появиться мышечные. Поэтому лучше всего это, конечно, профилактика. Это такое лирическое отступление, а сегодня мы с вами поговорим о том, как избавиться от кашля. Благодарю Наталью Егоровцеву за этот вопрос. И я думаю, что он актуален, потому что я вспоминаю свою дочь, которая тоже бесконечно кашляла в детстве, и на тот момент у меня не было таких знаний, как сейчас, и питание было хорошим, конечно, но тем не менее, да. То есть способы, когда мы можем это улучшить и избавиться от кашля. Итак, прежде чем мы перейдем к кашлю, давайте посмотрим, где он формируется и вообще что такое кашель. Кашель – это рефлекс, это рефлекторное такое действие, оно может быть и осознанным, то есть мы можем покашлять, мы можем вызвать у себя кашель, да? Но все-таки часто это рефлекторное действие, которое способствует освобождению дыхательных путей от чего-то. Это может быть физический предмет, это может быть неприятные ощущения, это может быть слизь, которая там скопилась. То есть это такой рефлекс, который помогает нашему организму, в общем, от чего-то избавиться, как-то изменить состояние. Кашель формируется в дыхательных путях вот здесь. Он в носу, если нам что-то в носу мешает, у нас будет чих, мы будем чихать, мы не будем кашлять. А кашель это именно глотка. Глотка – это когда у нас ротовая полость переходит в пищевод и в гортань. То есть это такая общая часть для них. Прям начало, здесь где ротовая полость начинает туда загибаться. И там она делится на две части – пищевод и трахея. Гортань сначала, потом трахея. Гортань это здесь если мы потрогаем, это такой хрящик, он такой достаточно плотный, щитовидка лежит
поверх него, поэтому, пожалуйста, осторожно. Но вот здесь в верхней части, видите, я трогаю, у меня меняется голос. И этот хрящ, этот гортань состоит из таких хрящевых колец, которые между собой соединены такой, мягкой соединительной тканью. И вот, например, иногда в фильмах видите или где-то, когда ставят вот эту гортанную трубку, человек там не может дышать по каким-то причинам, или там что-то сверху мешает, вот ему ставят, то между этими хрящами можно разрезать, и можно даже там вот в фильмах показать ручкой, да, что главное, чтобы вот дать вот сюда проход этому воздуху. Да, можно между хрящами, там соединенная ткань тонкая, вполне себе можно сделать такой проход, чтобы человеку облегчить дыхание, если это необходимо. А дальше у нас гортань, переход. Гортань это, в общем, просто трубка, покрытая изнутри слизистой. Дальше трахея. Трахея, она где-то, вот так. То есть гортань переходит в трахею. Трахея, это тоже хрящевая трубка, только она более плотная уже, и в ней такие... Она более плотная и держит форму. Гортань тоже держит форму, да. То есть, если пищевод у нас мягкий, он спадается, когда мы не едим, он у нас вот в таком состоянии, то гортань и трахея это круглые, они за счет хряща держат свою форму. И потом трахея расходится на бронхи, основные два бронха, примерно вот здесь, они начинают расходиться к правому и легкому, к правому и левому легкому. Дальше эти крупные бронхи делятся на мелкие и не мелкие, мелкие там бронхи, потом бронхиола. Бронхиолы это уж совсем такие маленькие, тоненькие, но все еще хрящевые трубочки. Почему? Для того, чтобы воздух проходил, чтобы нигде там ничего особо не спадалось. А вот потом эти бронхиолы, они сейчас я делюсь экраном с вами, они переходят в так называемые альвеолы. Альвеолы – это такие пузырьки, наполненные воздухом. Они наполнены воздухом, который поступает у нас извне, да, снаружи, а вокруг они окружены мощно кровеносными сосудами. И вот здесь происходит обмен кислородом, то есть кислород поступает в кровь, а углекислый газ, который мы переработали, он поступает внутрь этих альвеол. Там определенная концентрация углекислого газа и кислорода, причем видите, смотрите, есть вдыхаемый воздух, то есть воздух, который вокруг, мы вдыхаем. Есть выдыхаемый воздух, тот, который мы отработали, мы выдыхаем. А есть альвеолярный воздух, тот, который все время немножко находится в альвеолах. То есть, когда мы с вами дышим, то мы не полностью выдыхаем и вдыхаем, то есть там получается вдыхаемый воздух смешивается с тем воздухом, который находится в альвеолах. Я чуть позже расскажу, почему это важно понимать. И глубокое дыхание, гипервентиляция легких, она не полезна с точки зрения даже процессов старения или процессов воспаления, если мы говорим о ребенке. То есть гипервентиляция легких, она нарушает, когда слишком много кислорода, она нарушает нам работу всех органов. Помните, во время ковида все боялись попасть на ИВЛ, в том числе, потому что там вынуждены были людям давать больше чистого кислорода, и это, в общем, нехорошо для нашего организма на самом деле. То есть это вызывает там сильный окислительный стресс. То есть это только спасти в данный момент, если человек там плохо дышит. Смотрите, во вдыхаемом воздухе у нас кислорода почти 21%, обычно пишут 21%, в выдыхаемом 16%, а в альвеолярном 14%. То есть не 21 и не 16, а 14. Углекислый газ, СО2, это то, что мы выдыхаем на воздухе, на выдохе. Во вдыхаемом 0,03%, в выдыхаемом 4%, мы так себе 3%, да, 4% наобразовывали. А в альвеолярном 5,6. 5,6. Смотрите, это важно. Почему знать, понимать? Потому что, еще раз повторю, не нужно стремиться всегда к полностью глубоким вдохам таким гипервентиляции. Нам нужно сохранять вот здесь вот этот процент нормальный, потому что он обеспечивает нам
ну, если относительно кашля, то он будет обеспечивать нам нормальное отхождение мокроты. Ну, мокроту, наверное, все знают, это влага, которая, слизь, которая там скапливается, и если ее много, то она начинает откашливаться, там, и она вот в этих бронхах может где-то застояться, застопориться, и там вызывать щекотание, дискомфорт, или человек никак не может откашляться, потому что у него очень плотная мокрота, она там стоит в бронхах, мешает, но он не может ее откашлять, потому что она плотная, она густая. Так вот, вот это вот альвеолярный воздух, он тоже нужен, вот его определенный процент. Смотрите, когда мы дышим по-разному. Здоровый и больной человек дышит по-разному. То есть мы дышим медленно на самом деле. Когда мы здоровы, у нас медленный вдох 2-3 секунды, медленный выдох 3-4 секунды, потом пауза 3 секунды. То есть за минуту у нас дыхательных движений должно быть в районе от 6 до 12. Вот так, в хорошем состоянии. Больной человек или человек в стрессе, или в окислительном стрессе, или когда у него плохое настроение, или когда любое заболевание, он дышит часто и без пауз, таким образом вызывая гипервентиляцию легких. К чему это я сейчас? Да? А к тому, что, смотрите, к тому, что не всегда нужно глубокое дыхание. То есть это тоже одна из профилактик. Мы, когда будем говорить о профилактике и о повышении иммунитета, так вот глубокое дыхание, когда человек там дышим глубоко, все выдыхаем, все вдыхаем. Не надо так делать. Дышим спокойно, с паузами, для того, чтобы обеспечить себе нормальное содержание углекислого газа в легких. У меня есть курс, называется он «Энергия 2.0», весь построенный на дыхательных практиках. Именно, и там, конечно, мы подробно это изучаем. То есть есть контрольная пауза, есть там еще другая пауза. Вот, поэтому это самое главное сейчас. Не стремитесь дышать глубоко и все вдыхать, все выдыхать. Единственное, когда это можно делать, если вы где-то вдохнули какой-то загрязненный воздух, то потом, да, вы можете продышаться на чисто. А так, если в обычной жизни дышим, и всегда замечайте, как часто вы дышите. Потому что когда мы часто дышим, таким образом мы тоже снижаем антиоксидантную защиту. Но антиоксидантную защиту мы скоро сможем мерить с помощью призм. И это, конечно, почему это еще может помочь нам, потому что, представьте, да, то есть человек даже в стрессе или в каком-нибудь что-то не происходит, голова болит, непонятно, какое-то состояние, человек не понимает, что с ним происходит, да, измерили уровень антиоксидантов. И вы можете видеть, сейчас с помощью призм мы можем мерить антиоксиданты чаще, чем раз в 2 месяца, потому что когда она станет доступна у вас дома, вы можете хоть каждый день и ею мерить себе уровень антиоксидантов. На самом деле, да, это показатель. И именно призм, биофотонный сканер еще нет, а призма обеспечивает вот это измерение. То есть вы можете видеть, если вчера у вас, например, было там в районе голубой зоны, а сегодня вы измерили, у вас зеленая зона, что-то произошло, питание. То есть сразу можете видеть питание, то же самое дыхание, или вы начинаете заболевать. И вы таким образом можете сразу на это и повлиять. То есть почему призм так поменяет весь подход к превенции в том числе. Так, вернемся к нашим легким. То есть, смотрите, где у нас формируется кашель. Кашель может формироваться... То есть кашель это всегда, там, два механизма. Либо это слизь, которая где-то скопилась, стоит, или вот мы поперхнулись, да, мы там кашляем. Если это инородный предмет, там кашель будет, пока мы не избавимся от этого. То есть, либо что-то стоит, слизь или инородный предмет, либо это раздражение стенки бронха. И вот сухой кашель, именно сухой, это именно нервное раздражение стенки бронха за счет воспаления. То есть когда когда царапина начинает заживать, она чешется, и мы так и почувствуем. Ну, примерно то же самое. Когда мы болеем, у нас может быть либо влажный кашель, либо сухой кашель. Так вот, влажный кашель, это когда слизь там отходит, это активная фаза воспаления. И здесь, мы слышим, да, мы прям слышим, что кашель влажный. И он хоть здесь, хоть в трахее, хоть в бронхе, хоть из легких, но он все равно влажный.
И что сделать здесь, да, то есть это может быть легко откашливаемый, либо может быть трудно откашлять. Но обычно все-таки влажный кашель, он в период такого острого воспаления, такой достаточно временный, ну, может быть, и 2, и 3 недели, но все-таки чаще это более такой короткий период. А потом он может перейти в сухой кашель. Сухой кашель, когда нет мокроты, но когда слизистая легких и бронхов, она сухая, и вот когда у нас кожа сухая, нам же чешется, то точно так же там она сухая. Поэтому ну, как бы механизм воздействия, он разный. Значит, смотрите, если кашель влажный, человек болеет, и кашель постоянно, то есть все время что-то отхаркивается, или вот, но это слышно, что кашель влажный, то есть здесь главное дренаж. Почему человек кашляет постоянно, да, не может никак остановиться, ну, или там он продолжает, или ночью часто, да, бывает, вроде днем не кашляет, а ночью человек лежит, у него там мокрота застаивается, и ее нужно вывести, и он начинает кашлять, чтобы ее вывести. Значит, одна из причин, мокрота очень густая, и она не отходит, человеку трудно, она там застаивается, человек никак не может ее выкашлять. Что первое, что может разжижать мокроту, это вода. Чистая вода. Просто увеличьте количество воды. Скорее всего, человек мало пьет воды. Просто обычной чистой воды. Не надо никакие настои, там ромашка еще. Это можно, но треть, не больше. 2/3 чистой просто. Можно теплой. Ну, теплой будет лучше. Не горячей, никакой теплой воды. Приятной маленькими глотками. То есть вода, без воды мы ничем эту мокроту не разжижим. Иногда люди пьют какие-то, ну вот, разжижающие мокроту средства, мукалтин раньше были, вот здесь, наверное, тоже что-то от кашля, сиропы, говорят, они не помогают, потому что они помогут только тогда, когда человек пьет достаточное количество воды. Можно даже увеличить количество воды в это время, потому что у человека воспаление, интоксикация, и все равно нужно выводить воду, и вода больше используется. Поэтому посчитаете норму и чуть-чуть увеличьте. Или считаете норму, там, килограмм веса, 30 мл на килограмм веса, и уже ничего не отнимаете. Уже как бы вы вот такое 2 литра, 1,5 литра, лет 10, то есть вы стараетесь пить больше. Ну, недаром говорят, горячее питье, но оно не должно постоянно быть с лимоном, там, с какими-то ягодами, еще нет. Вот прям просто теплая чистая вода. Плюс отхаркивающие средства, например, те же самые сиропы. Не надо сиропы пить очень долго. Сиропы пьются 5-7, максимум 10 дней. То есть вот эта мокрота, если организм, скажем так, выздоравливает, то ее количество начинает уменьшаться. А сироп что будет делать? Сироп, он будет постоянно стимулировать организм к тому, чтобы вырабатывать больше и больше мокроты. Организм-то уже выздоравливает, ему не надо, а его все стимулирует. Да хватит уже 5-7 дней максимум, ну 10 максимум дней, и то много, 5-7 дней. Ну, это вот, ну, если затяжное заболевание, там как-то вот тяжелая такая простуда, хорошо, 10, но не больше, не месяцами, не подряд, не покупайте бутылки из-за бутылки. Вот одной достаточно на фоне большого количества воды. Плюс дренаж. То есть человек пьет отхаркивающий сироп, чтобы разжижить мокроту, ну и снять воспаление. Плюс он пьет достаточное количество воды, и дальше ему нужно помочь эту слизь вывести. Как? Это дренаж. Ну, самое лучшее, это, конечно, если у вас есть Well Spa, вы можете работать прям по ребрам, вот так по ребрам человек лежит, и вы, ну, даже себе можно вот таким вот образом вы делаете процедуру. То есть в целом мы не рекомендуем, ну, как бы не для него, то есть он не рекомендуется прям для этих целей, но логически это дренаж, это стимуляция оттока лимфы. Любая жидкость у нас будет отходить, оттекать с помощью лимфы. Ну и плюс это будет дренаж механический, он будет выходить через бронхи и гортань. То есть вы вот 5 минут одна половина, 5 минут вторая. Ну а если вы кому-то делаете, то даже удобно. Естественно, с гелем. Естественно, лучше всего гель. То есть гель будет давать серотонин, будет давать расслабление. Еще лучше такой эффект будет, ну, как бы со стороны такой опосредованный, да, противовоспалительный. Где еще можно делать для того, чтобы усилить отток? Под мышками. То есть вот прям
Вот, ну, здесь 5 минут не надо, ну, где-то минуты 2. Под мышками вот так проводите и останавливаете. Проводите. И вот так секунд на 10 останавливаете, чтобы лимфоузлы вот здесь активизировать. Ну, не надо это делать, если у человека онкология или там узлы где-нибудь какие-нибудь. Но если это ребенок или вы точно знаете, что вы здоровы, то вполне можно делать. Я себе делаю вообще без проблем. Ну, то есть, когда руки работают, то я подмышки тоже, ну, как бы вы стимулируете лимфоузлы. Дальше, где еще лимфоузлы? Вот здесь, над ключицами. Поэтому вы здесь тоже можете прорабатывать, если вам нужен дренажный эффект. И живот. Область солнечного сплетения. То же самое с активирующим гелем Велспа. Ну, на животе 5 минут там вполне можно. Вот. И если нет Велспа, конечно, эффект будет меньше, но уже как бы, если уже совсем ничего нет, лучше, чем ничего, это массаж. То есть человек ложится, но не массаж обычный, а массаж дренажный. То есть вот постукивание по ребрам. Прям просто постукивание подушечками пальцев, без ногтей, ну или вот так вот. Если ребенок, вообще хорошо, там у него ребра такие тонкие, и будет хорошо. Вот не сильно, не больно, никак. Вот так вот вы простукиваете со всех сторон. Ну и бока, особенно бока вот эти вот здесь вот, нижние отделы легких. Дальше питание. То есть когда есть воспаление, когда есть длительный кашель, когда там жидкость в бронхах, в легких, ну, особенно в легких, нам нужно восстановить структуру вот этой альвеолы. Альвеола состоит из жира. То есть это белковая такая оболочка, покрытая жиром, называется сурфактант. Она обеспечивает вот эту шарообразную форму, не давая молекуле вот этой альвеоле спадаться. Что во время ковида было, они спадались. Но они заполнялись с этим студенистым таким содержимым, потом спадались. Вот. Ну, во время пневмонии может быть то же самое, любой пневмонии, во время воспаления, во время даже такого бронхита хронического, это может происходить, такие прилежащие альвеолы тоже могут спадаться. Что здесь важно? Жиры, бульон. Помните, может быть, читали где-то, что больных туберкулезом их кормили, им нужно было хорошее питание. Яйца, курица, бульон. Бульон. Это основной бульон, сливочное масло, яйца в разных вариантах. В том числе это будет повышать и восстанавливать структуру легких и повышать иммунитет в том числе. Бульон куриный, такой не очень жирный, но такой нормальный, хороший бульон. Не надо жирный бараник в этот раз. Ну, бараник можно, если уж человек давно болеет, но если это ребенок особенно, то нормальный куриный бульон с большим количеством зелени. Прям чуть-чуть ее проварите там. Если он не хочет, то можно вытащить и убрать. Но вот уже когда готовый бульон, вы для него, например, разогреваете, то вы туда бросите прям хорошую жмень зелени и проварите. Если он хочет, будет пить зеленью, хорошо. Если нет, зелень можно процедить и только бульон дать. Хороший, солененький, вкусный бульон. Супчик то же самое. Такой легкий овощной супчик. То есть это прям 2 каждый день точно. Пока ребенок болеет, старайтесь дать. Понятно, что не всегда, даже взрослый может там есть, да, но старайтесь хоть по паре ложек, не хочет есть, хоть как лекарство, вот пару ложек, чтобы выпивал, вот как только человек начинает кашлять. Вот как только кашель появился, все. Если, кстати, вот я очень много замечала у своих коллег, кто много говорит, выступает, ведет занятия, очень часто у них сухость в горле, вот такой под кашлем. То есть тут постоянно это бывает, прям вебинар человек ведет, и вот постоянно. То же самое, бульон, каждый день бульон. Причем я заметила, что из них часть точно вегетарианцы, и, значит, они не получают вот этого животного жира и белка. Вот то же самое, бульон как лекарство, полчашки хотя бы в день, если есть такое сухое подкашливание постоянное. Кстати, одной из причин ночного кашля у взрослых, у детей редко, а вот у взрослых бывает рефлюкс. То есть рефлюкс, заброс желудочного содержимого может проявиться только с кашлем. Вот человек ложится, и где-то ночью он просыпается от кашля. У него ничего не болит, у него нет кашля в другое время, у него нет через 2, может быть, сразу, где-то не мгновенно, но часа через несколько часов
у нее появляется кашель, и он никак не может понять, в чем дело. А это может быть рефлюксом, если вдруг, ну, то есть нет ни красноты в горле, ни других проявлений. Обязательно проверьте кислотно-желудочного сока. Так, что делать? Первое, смотрите, значит, питание, массаж, велспа. Дальше, в общем, чтобы все это быстрее прошло, у нас есть прекрасный препарат, который называется Cordyceps. Понятно, что вы будете ходить к врачу, он будет назначать какие-либо препараты, что тоже, в общем, вполне себе может быть. И если уже есть воспаление, то здесь не надо отказываться от антибиотиков, вы знаете, лишь бы просто отказаться. Не надо. То есть вы прекрасно... Так, сейчас. То есть, смотрите, если у вас воспаление, бронхит, пневмония, вам назначает врач антибиотики, принимайте. Не надо отказываться. Антибиотики спасли много жизней. Это профилактика осложнений в том числе. Принимаете антибиотики, сразу начинаете принимать ньюбиом, но если возраст позволяет, лет с 14 детям точно можно, вы сразу начинаете принимать ньюбиом. Можно наш пробио тоже добавить, потому что это пробиотик, он будет помогать сохранению здоровой микрофлоры, либо после. Антибиотик пьется столько, сколько он назначен. Он может на 5 дней назначен быть, на 7. Не пропуская, не снижая дозу. Вот именно пропуск приема, отмена раньше, чем нужно, либо снижение дозы ведет к тому, что болезнь переходит в хроническую форму, и у микробов возникает резистентность к антибиотикам. Потом очень сложно из этого выйти. Поэтому антибиотик – это тот препарат, который пьется ровно так, как назначен. И не надо бояться, потому что восстановите. Потом, в конце концов, есть ньюбиом, есть пробиом, есть мета, восстановите. Только, конечно, не надо покупать то, что в аптеках, покупаете проверенные, доказанные, высокого качества препараты из НСИ, созданные по стандартам 6С. Дальше. Специально созданный, не специально для легких созданный препарат, который повышает устойчивость к инфекциям и улучшает, восстанавливает структуру легких. Как это? Почему так? Почему так? Значит, смотрите, у нас есть препарат, который называется Cordyceps. Он, конечно, не промотируется для детей, но если бы мне было надо, я бы лет с 14 своему ребенку точно назначила. Вообще в медицине считается, что с 12 лет в целом уже дети могут принимать препараты, те, которые для взрослых рекомендованы. Не все, конечно, но могут. Но лет с 18, с 18 лет точно можно. Cordyceps – это препарат из специального вида грибов, которые наша компания собирает на тибетском плато, не где-то, никак, на тибетском плато. Это очень редко встречающийся гриб, и его местные жители называют его soft gold, мягкое золото. Он дорогой, само по себе это сырье, сам по себе гриб дорогой и редкий. И наша компания его закупает только в регионах тибетского плато для того, чтобы он был с высоким содержанием нужных веществ и, конечно, чистый. Он создан по системе 6С с использованием процесса 6С, то есть он стандартизирован с помощью специальной хроматографии, то есть там точно всегда определенная доза без примесей, он стандартизирован по своему составу и по своей эффективности. Он повышает выносливость, такую, знаете, устойчивость, именно стамина, он как стамина, это понятие, выносливость и к физической нагрузке, и к
к инфекциям и к различным факторам окружающей среды. Он содержится в 2 препаратах. У нас отдельно есть кардицепс, кардимакс называется, и R1, вот, R2-Day, вот этот препарат. Поэтому используйте, если, например, вы часто болели или чувствуете какое-то постоянно хроническое заболевание, которое никак не проходит, особенно если оно воспалительное, или если это какие-то инфекции, и простуда, может быть, суставные, грибок, вот что-то, кандидоз, вот что-то такое, да, вот какие-то особенные инфекции. Пропейте курсом. Лучше всего даже, для взрослых это конкретно R2. Если именно с легкими проблемами, то Кордимакс, он рекомендуется. Я слышала, видела очень хорошие отзывы. То есть это то, что будет и снимать кашель, помогая восстанавливать структуру легких, и в том числе профилактировать. Так. И следующий наш нутрицептик, который можно детям, который очень вкусный, который очень классный, это G3. G3 я его пила сама и вообще рекомендую. Так, сейчас тут опять надо как-то мне перейти отсюда. Так, вот так. Нашла, как сделать. Вот. Нашла. G3. Это сок смеси ягод и плодов с высоким содержанием липокаротина. G3 сертифицирован для биофотонного сканера, и, конечно, он будет сертифицирован для нашей призмы. То есть он гарантированно повышает антиоксидантную защиту. То есть он повышает антиоксидантную защиту, повышает в целом потребление всех антиоксидантов и минералов и витаминов. Он подтвержден научно, то есть его эффективность — это не просто сок, который создан и продается в магазинах, его эффективность подтверждена в исследованиях на достоверном количестве результатов. И плюс он содержит уникальные фрукты и ягоды, 4 из них. Очень прям можно погордиться, что наша облепиха тоже здесь. Облепиху они, скорее всего, выращивают сами, потому что, вряд ли они закупают где-то в Сибири. В общем, ее выращивают. Что входит помимо облепихи? Это джакфрут. Джакфрут, он так вот, никак он не переводится. Chinese лукум — это ягода годжи. И чили-фрут — это по типу шиповника, один из видов шиповниковой розы. Давно он применяется, в тех регионах, в Южной Африке этот джакфрут, он растет в садах у людей, он используется та красная мякоть, которая внутри, он очень-очень такой насыщенный каротиноидами и другими антиоксидантами. Вот показатели, то есть липокаротиноиды из джакфрута, они гораздо более доступны, они лучше усваиваются, то есть на 40% лучше, чем синтетический бета-каротин, и на 55% лучше, чем традиционные каротиноиды из других источников. Эти все ягоды, они обладают тоже определенной противовоспалительной и антиоксидантной активностью. То есть его можно принимать и в момент, когда человек болеет, и для профилактики. Например, начинается зимний сезон, или, например, я его беру с собой всегда в дорогу, в полет, именно в полет, после полета, до полета. То есть обязательно упаковку я выпиваю. У нас есть очень удобная упаковка в отдельных таких сашетах. В дорогу берешь, и в самолет пропускает, потому что там получается, по-моему, по 30, что ли, в общем, небольшое количество, которое допустимо вполне в самолет. И прекрасно, хотя бы 2-3 штучки можно взять с собой на перелет. И
таким образом поддерживать свой антиоксидантный статус. Ну вот смотрите, клиническое исследование, то есть вот первые два, зеленый и серый, это какие-то компетиторы, их не называют, но какие-то другие антиоксиданты, и G3. Смотрите, уже на второй неделе G3 намного повышает антиоксидантную защиту. И на 8-й неделе, то есть он превышает в 4 раза эффективность любых других антиоксидантов. Измерено было с помощью биофотонного сканера. То есть он значительно повышает в течение 8 недель. И посмотрите, было исследование у детей от 5 до 17 лет. То есть его можно применять для детей. Вообще вот я знаю, что очень многие мои коллеги, у кого есть дети, они держат его дома постоянно. Принимать от 1 до 3, ну, от 30 до 90 миллилитров вечером и утром с едой. Ну, я, честно говоря, так пила, потому что он очень вкусный, там, во время перекуса можно. Ну, с едой, конечно, он как порция углеводов еще отлично будет использоваться. Если нужно особенно увеличить потребление овощей, фруктов, тоже можно использовать, ну, вот как дополнительный источник. То есть каждый день выпиваете в сашете или можно в бутылке заказать, и от 30 до 90 миллилитров, ну, в зависимости от состояния. То есть, например, во время болезни можно и 60, и 90 миллилитров лучше. Ну, а для профилактики просто каждый день 30 миллилитров. Вот. Прекрасный такой, как бы, продукт, да, то есть его не назовешь, конечно, ой, не то нажала, чуть не вышло. То есть его не назовешь, конечно, препаратом. Это продукт очень вкусный, который дает дополнительный большой эффект. Еще раз повторю, он тоже создан с помощью 6S процесса. То есть он стандартизирован по своей эффективности, по дозе и научно подтвержден. То есть уровень, ну, как бы уровень антиоксидантной защиты – это дозозависимый эффект. То есть там имеет значение доза, имеет значение сам антиоксидант. И поэтому используйте то, что проверено, то, что дает гарантированный результат, ну, не просто что-то там поесть и выпить. Но еще раз повторю, что он scan approved, то есть он гарантированно повышает уровень антиоксидантов и может быть подтвержден с помощью сканирования на биофотонном сканере. И скоро точно так же он будет использоваться и для Prism.io. Был вопрос, как можно ли купить Prism. Да, можно в статусе Brand Representative. Уже скоро можно будет ее купить. Вот у меня там выше в чате можете посмотреть видео, где есть примерные сроки, когда Prism станет доступна, ну, Brand Representative. То есть выполняйте программу, становитесь Brand Representative, и уже, ну, если не в декабре, то в феврале у вас будет возможность ее приобрести для себя, для своей семьи. Кроме того, я предлагаю, ну, тем, кто работает с людьми или кто в целом заинтересован в создании, например, второго источника дохода, подумайте о том, как это может быть, потому что призм, безусловно, дает... Вам не надо ничего будет рассказывать, показывать. Вот представьте, пришли к вам гости и говорят: слушайте, а вы хотите свой well-being score измерить, да, насколько антиоксидантная защита? Они меряют. Ну, можно объяснить там коротко, что такое антиоксиданты, почему это важно, или там видео запишу про антиоксиданты, отдаю, высылаете им мое видео или там свое видео. Вот. Они меряют, человек понимает, ага, у него там красная, желтая, оранжевая зона или зелененькая зона, да, что делать? И вы ему рассказываете, что вот, пожалуйста, вы получаете описание, человек спрашивает, что делать? Пожалуйста, ты получишь полный отчет. Человек получает полный отчет по вашей ссылке, полный отчет, регистрируется по вашей ссылке, получает, ну, вы его когда зарегистрируете, он зарегистрируется, что у вас будет аппликация, да, приложение. И вы, когда он сделает скол, вы его регистрируете в этот момент. И все, и он ему предлагает, дают рекомендации по питанию, по приему антиоксидантов, и человек подписывается. То есть сразу на подписку. Вы получаете повторяющийся доход.
Все автоматизировано, все с помощью искусственного интеллекта. Кстати, недавно тоже с одной коллегой разговаривали. Очень полезно ходить на наши встречи все, потому что там интересные такие инсайты. И у меня там коллега одна, она остеопат. Или хиропат, нет, остеопат. Натуропат, лично путаю всех. Натуропат. И она говорит, представляю, для меня, говорит, это вот, я говорит, своим клиентам говорю, вот вы были, только мой мозг у вас был, а теперь у вас миллионы данных. Теперь у вас миллион возможностей, то есть насколько усиливается вот эта аналитическая возможность анализировать и получить действительно достоверную рекомендацию. Ну что, друзья, до встречи. Желаю всем в скором времени получить Призма.io или, по крайней мере, выполнить статус на ее получение. Желаю всем здоровья. Все эти продукты есть на всех маркетах. Можете пользоваться и хорошей вам недели. С вами была ваша Светлана Стрижникова.